Циклон в минувшие выходные прошелся по всему Северодвинску. Городские улицы оказались в воде, но особого неудобства жителям не причинили. А вот жильцы одного из домов по бульвару строителей от обильных ливней пострадали значительно. Вместо крепкого сна они всю ночь следили за уровнем воды в квартирах. Подробности в нашем первом видеоматериале. только прыжками или в обход. Именно так сегодня преодолевают лужи многие северодвинцы. Минувшие выходные обильные осадки сильно подмочили улицы города. Но северодвинцам еще повезло. Похоже, циклон накануне коснулся Магнитогорска. Уровень воды там поднялся до полутора метров. Жители нашего города опасаются. Вдруг то же самое придет и к нам. Надо ремонтировать, чтобы само вовремя, чтобы само не было луж, чтобы не было ям, чтобы в них скоплюсь лужи. Такая плачевная ситуация складывается только в тех районах города, где нет ливневых канализаций, говорят жилищники. Так что приходится откачивать воду специальной техникой. Сейчас над этим трудятся сразу три бригады. Да, действительно, прошло первое испытание системы ливневой канализации перед осенним периодом. Достаточно мощный дождь был вот сегодняшней ночью. Но я бы оценил работу ливневых систем канализации, которые мы обслуживаем, как вполне удовлетворительную. А вот жильцов дома на бульваре строителей 11 ливень накануне застал прямо дома. Вода просочилась через кровлю на три этажа вниз. Без резиновых сапог и зонта в этой квартире на девятом этаже находиться просто невозможно. При небольшом дожде в этой квартире сразу же образуется потоп. Вот такая баклажка в среднем наполняется за полчаса. Уже год, как у нас протечка, протекает в подъезд, реально льет вода потоками, течет, просто течет. Видите, с зонтами люди ходят по квартирам. Избавиться от потопов здесь жилищники предлагают северодвинцам самостоятельно. Подъезду и кровле необходим капитальный ремонт, а такое решение принимается только на собрании собственников. Ну, кровля там в аварийном состоянии требует капитального ремонта. Выполняются предупредительные ремонты, текущие это заплатка. Во время ливня работали люди, выливали воду с тех этажа. Впрочем, рабочих ни мы, ни сами жильцы в эту ночь в здании не обнаружили. Возможно, они активно трудились на улице, ведь там, по словам собственников, стало куда суше, чем дома. Александр Азарный, Семен Самигулин, Вестник Северодвинска.